Преимущество такого окрашивания. После безвоздушного окрашивания стены и потолки выглядят идеально ровными. Метод исключает шероховатости, которые могут оставаться после работы с валиком. В принципе, процесс окрашивания происходит быстрее, чем традиционным способом, благодаря высокой производительности и меньшему количеству слоев. В целом краска распределяется равномерно по всей площади, по всей поверхности, что позволяет во времени экономить и в количестве самого материала, да в целом в общих затратах. Качество покраски значительно выше, равномерно нанесенное обеспечивает яркий и долговечный цвет. Однако есть, конечно, и недостатки в таком методе и способе покраски. Для того, чтобы использовать безвоздушную покраску, необходимо ровное оставание стены. Если на поверхности есть неровности или дефекты, их нужно устранить до начала работы.